Мы на пляже. Сейчас покажу пляж. Это пляж. Интересно, я вроде фотографирую. Кнопку жму. Тучи такие вообще нереальные стали. Поэтому мы с пляжа свалили. Хватит. Да. Свинтиваем. Там у нас должна быть подвозка. Вот так вот. Такая вот красота. Да, говорят, последние 2 денечка теплых. И все, да? И все. Что-то не похоже. Похоже, сегодня последний денечек теплый. Оно идет оттуда, да?